О, вон видно что-то, да, освечивает. Лапа находится вот у тебя, вот я двигаю лапу. Видите, лапы какие? С лапы, видите, с толстой лапой соединяется. Ее зад и лапа. Видите, как она увеличилась сильно тяжело передвигать из-за того, что она... О, о что-то я нашла, какой-то элемент, смотрите. Аж ворона большая. О, и очень интересно, кстати, рассматривать под микроскоп такой интересный. Смотрите, какая противная лапь. Вон она какая волосатая. Вот это лапь. О. Ещё что что-то какой-то элемент тела. О, вот только лапа. Вот она. Еще что-то ее часть. А вот это классная картинка, господа, мой волос. Вы видите, какой он классный? Он, он отличный, какой он красавец, даже не потресканный. Перестала краситься, и волос нормальный стал. Древесина ели, господа, продольный разрез. Никогда не видели? Вот смотрите. О, О какая. О. О, так хорошо видно, древесина ели. Да. Каждый человек в своей жизни должен увидеть малярийный плазмодий, иначе он не сможет дальше существовать. Запомните его. Вот он, плазмодий. от меня. Я не знаю, что такое малярный плазмодин. Это очень любопытно. Сейчас покажу ланцетник. Вот. Вау, суперска. Какой то ланцетник красивый. Ух ты. Как я... Это я перемещаю. Ой, тупик. Наверное, тут самая яркость. Она так ничего нет. Просто пустота. Ого! Ой, а что это такое? Просто стекляшка это что лежит? А, кожица лука. По-моему, а что такое? Просто побитая стекляшка. Или все таки кожица лука. Я не сильно знаю, как выглядят инфузоры и туфельки, но тут что-то какое-то вот есть. Ой, это кто еще такой? Куда она дальше потянется? Тянется, тянется. Его. Не знаю, что такое. Мега важно увидеть членики ленточного червя. Сейчас я пытаюсь показать ротовой аппарат насекомого. Стекляшки побитые. Вот какой-то объект. Ткань выглядит так. В эфире очень плохой образец перья. Проверим, есть ли на этой перне что-нибудь. Вот как выглядит перья. Какое у нас перья. Вот это перья, видите? Сейчас мы перетянем немножко. Видите, еще у нас состоит перья. О, какая толстая перья. Вот это сейчас помиксуем. Видите, как хорошо?